старший сержант на должности химинструктор занимал должность. С 23 июля 1941 года в Красной армии попал на оборону Москвы. После переместился в Воронеж, Курск, вот все города, которые он по и стал. И в, 40, в конце уже 1945 года оказался в Зибельдегене летом был я у него дома, где он жил, он собирал его, смотрел награды. Все... А где он жил? Где? Запорожская Запорожка. область, угу. Приморский район. Угу. Посмотрел все награды и, по, и согласно этим наградам нашел его первый путь. Угу. В 60-й армии он служил. Первый Украинский фронт. Чем а, он? Есть... Мы, мы ходили, мы всей семьей действительно ходили обязательно на парад день освобождения Днепропетровска, угу. это был праздник. Угу. И где-то в архивах... Даже есть фотографии моей сестрой на папиных могучих плечах mm -hmm. вторым этажом. Mm -hmm. И фотографии, и видеосъемки велись. Это был большой праздник. Mm -hmm. А вы знаете имена тех героев, которые участвовали в освобождении Днепропетровска, возможно, их памятники или улицы в нашем городе, кого вы знаете? Но у нас очень много. Начиная с памятника Памятник Пушкина, памятника, улица Пушкина, генерала Пушкина. Именно не проспект писатель, mm -hmm. улица генерала Пушкина. Улица Столярова. Очень много в новостройках идет улица. Сами угу. дядя ТНС. Угу. Прошлый год, это в августе месяце, сын нашел по интернету, что рассекретили... Скажи, Саша, я... Военные архивы. Военные архивы у И нашли... Похоронку на його, де погиб і де похоронений. А так мені не знали. 72 роки. Повідять, а що для вас 9 мая? Побіда. Побіда з 1. Для вас це праздник. Іли він день таки пам'ять о тех, хто погибнув? Іли просто ще один випадок, що для вас відбудеться. А ви знаєте, коли почалася вторая мировая війна? Как правильно, Вторая мировая или все-таки Великая Отечественная война? А сколько стран участвовало во время Второй мировой войны? А какие коалиции существовали? Скажите, пожалуйста. Великая Отечественная война? Что это количество? Горе? А когда началась война? Война? Вторая мировая. Вторая мировая. мировая сентября года. Чудес. 1939 года. Чудесно. Только 1939. 1939, отлично. А знаете героев, которые освобождали город Днепропетровск? Да. А вот первый герой танк стоит. 242 номер этого танка. Отлично. Вы, И даже, конечно, генерал вы не преподаватель Пушки. истории? Боже упаси, никогда этим не занимался. А Но вы любите историю? Ну, в школе учил. Есть большую это очень хорошо а скажите пожалуйста а знаете героев нашего освобождения днепропетровские которыми э, имена которых звучат звание улицы багамаза Это путешествия потом Это ну, все тоже мы плаваем конечно не ну в селе потом этот самый с Паском это этот как казинец а сегодня 9 мая для вас День победы, как он был от нас далек, как в костре потухшим таял уголек, версты. Обгорелые в пыли Этот день мы приближали, как могли Этот день победы Порохом пропал Это праздник С Сединою на висках День победы, день победы.